Здравствуйте! Uh -huh. Три часа, і ми уже в этой студії не одні. І сьогодні у нас для вас много Например, Наприклад, розумні боксерські рукавички. Картонний стол для ноутбука. Як старі непотрібні речі перетворити на арт-об'єкти. Про це будемо спілкуватися з нашим гостем, який вже знаходяться у студії. Кирило Стехін, засновник проекту Бюрокрафт. Це майстерня, що виготовляє оригінальні предмети інтер'єру зі старих непотрібних речей. Наприклад, світильники зі сталевих труб та підсвічники зі шматків деревини. Найпопулярніші в асортименті лампи олені змайстровані з фанери. Привіт! Ми ради привітати. не в одиночесвіно і що і своїм креативним оленям. Отже, знайомтеся, Кирило. Як звати Оленя? Оленя зовут Олень. Мы не будем придумывать ничего интересного, потому что, по-моему, это настолько и так интересно. Расскажи, пожалуйста, с чего начиналась твоя деятельность подобная? У меня началось все с того, что я стал делать ремонт в квартире. Я строил лофт, и мне нужны были классные штуки. Мне нужна была классная мебель, классные лампы. Я стал это все искать. Зараз это необычайно популярное трендовое слово лофт. Давай, как ты его бачишь? но ну, в киве в, в киеве э, лофтов настоящих наверное очень мало потому что настоящий лофт это такая штука которая 80мидесятых еще началась там до эндиворхова наверное м -м -м. когда на манхетане в старые заводские здания освобождались, туда въехали художники, и вот богема старые и никому не нужные здания превра превращала в арт-объект. Я купил квартиру, в которой вообще ничего не было. То есть mm -hmm. Там были голые стены, ну, такой клевый кирпич, mm -hmm. знаете, старый-старый дом в центре, <laughs> Ах, высоченные потолки. Я Классный-классный старый киевский mm -hmm. кирпич, который хотелось оставить, и который хотелось наполнить ну вот какими-то классными штуками. Mm -hmm. Я вот себе представлял, насмотрелся картинок американских, я думаю, бетон, металлический Трубы, какие-то вот деревянно-фанерные да. такие штуковины. Такой, я да, стал искать. Стрел. Этого ничего нет. Не нашел. Ничего. Более mm -hmm. того, я связываюсь с какими-то людьми-мастерами, mm -hmm. которые в этом соображают на заводах. И можете себе представить, что все дядьки крутят у виска, они говорят, чего-чего, <соцентральный> тебе нужны лампы из водопроводных труб. Кто так делает? Добре, ми розібралися із лофтом. Давай повертатися якраз до дерева, до труп, до а, ламп і таке інше. Ось де ти знаходиш стілячі, які потім переробляєш у арт-об'єкти. Ну, починається все з того, що. вообще, если ты смотришь на вещи, видишь вот ее красоту, то на самом деле все равно где-то ее находишь. Очень многие штуки, которые у меня дома, это просто какие-то старые доски или какие-то ржавые трубы, какие-то советские экраны, которые переделаны во что-то клевое. какие речи ты сделал мне их им массаж, массаж сердца, вклав свою душу, и они Ну, например, вот представьте, у меня э, кирпичная стена, в которой закрашена часть такая большая под экран mm -hmm. и там туда показывают кинопроекты. И внизу вот под это все нужны были какие-то тумбы, которые бы вот как-то в это вписались. У меня тумбы из палет, которые я просто нашел вот на улице, отшлифовал, покрасил, приделал к ним колеса. Подожди, вернулся, нашел на улице? В смысле, Конечно. реально нашел на улице? И не да. постеснялся забрать там, а вдруг кто-то в другой не, сказал, Не, ну это клевая штука. Клевая штука, она никому не нужна. Очень много таких штук на самом деле валяется. Давайте зараз короче, мы запытаем у наших густых столицы, а также у мешканцев, и запытаем, какие речи вы перебудовывали? Как вы относитесь к переделыванию старых вещей и делали когда-нибудь это в своей жизни? Что же отвечали нам наши? Скажи, пожалуйста, вы когда-нибудь из старого у новое? Я пробовала бабушки на шкатулку. Сделать из нее, конечно, красиво. Взял скрепки и скрепил из них цепочку. Нет, я никогда этим не занимался. Что угодно, можно смастерить и стол, и стул. Могла свои картины прорисовывать по 20 раз. Можно сделать горшок для цветка. Крустовали не только фарбу, а просто какие-то там другие материалы. Модик, диванчик, шкафчик. Олень с лампочками. Это прикольная идея? Да, я хотел себе такой домой. Я поставил вместо светильника. Здесь так высоко, чтобы все видели. А вы чули когда-нибудь название Бюрокрафт? Нет. Да. Нет. Слышал, да, немного. Нет. Не, не чула. Как ты уважаешь, чем они занимаются? С политикой связано. Крафт, чинить бюро, что-нибудь старое, забытое. Я думаю, что может перерабатывать каких-то натуральных материалов. Декором и так далее, так ведь это называется бюрокрафтинг как хотят переделывать старые вещи все наши э, молодые люди. На самом деле не всегда это умеют делать, потому что черти что из Бальтик, скорее всего, именно потому от что, этого ручка не с, не места с того места ну, Так, вот расскажи, пожалуйста, имея какой-нибудь обычный реквизит, что можно сделать? Например, вот мы видим, у тебя полено есть. Да, у Полена история такая. Так. А, у меня во дворе а, росла старая старая акация, у которой было несколько ненужных веток. Ага. И приехали какие-то дядьки, которые ее спилили, М -м -м. А, но так и оставили. Ну то есть акация осталась, но ветка ненужная. Убийство во дворе. И я распилил ее на какое-то количество вот таких вот О -о -о. дольочек. А, и моя девушка нарисовала там вот такие вот штуки. Вот М -м -м. И это получается, ну и это получилось объектом. На самом деле это была просто ветка, которая мешала всем, через которую все переступали во дворе. приложить немножко рук вложить немножко души и получилось такие речи мало быть и можно продавать в общем да для того чтобы э, иметь успех в своей деятельности что тебе довелось постичь может быть отдельные какие-то тренинги ты посещал или же мастер-классы то Или все самостоятельно? Нет, просто мне нравится это. Знаете, вот как-то говорят, что ты будешь по-настоящему счастлив, если твоя работа совпадает с твоим увлечением. То есть вот это вот та штука, которую мне нравится делать. Это вот. работа лобзиком, это, инш... это же требует поделиться ну... инструкцию в Ютубе хотя бы. Да, например, вот касательно этого прекрасного оленя. Сколько да. времени ты на него потратил? Олень немножко сложнее, потому что олень делается не просто а ручную лобзиком. Ага. здесь э, участвует станок. это так называемый ага. чисто. И на станке станок, ты умеешь. Который теперь у нас появился, да. Мы тут начали обрастать потихонечку. Слухой, так э, знаете, сначала у твоей комнаты Лофт? Uh, нет, теперь, у меня теперь во дворе нашелся, оказывается, у меня во дворе были какие-то старые заброшенные гаражи. Я нашел хозяина и, и сделал там мастерскую. И там я вот стал обрастать оборудование. Потому что сначала, когда я въехал, у меня даже не было плоскогубцев. Теперь у меня есть 3D принтер, ЧПУ-станок, разные лобзики, ключи, компрессор, uh -huh -huh. Общем, миллион всяких клевых штук. Ты, пожалуйста, оставь несколько секретов нам. Потому что ровно через час мы вернемся к тебе. А и... пока еще подумаем. Что? Будем доследживать фейлы и Тавина Джуда Лоу. До этого, Три речі без особых навыков можно проработать в вашей будивле. А также пробить... умные боксерские рукавички. Чекідам дам У -у -у -у. У -у -у. В общем, Все через далее. час встречаемся. До встречи в 4. -5.